Дорогие друзья, всем привет! Меня зовут Игорь Маркелов, и сегодня я вам расскажу о Porsche Cayenne. Я вам уже рассказывал о Porsche Cayenne дизель, ролик есть. Porsche Cayenne S дизель, тоже ролик есть. Рассказал еще то, что гибрид брать не надо, рассказал почему. Уже рассказывал, ну почему не надо брать турбо и турбо S. Но я вам толком не рассказал про GTS, потому что машина заслуживала отдельного обзора. В общем-то, сейчас я о ней и расскажу. Расскажу, как быстро она разгоняется. Пинается как не в себя, но едет как не в себя тоже. Расскажу о ее уникальных опциях. Но ведь двигатель — это не единственная проблема, с которой вы можете столкнуться, покупая вот такой бензиновый Cayenne. Расскажу, чем же нравится эта машина большинству людей. Ну что, если вы все готовы, пристегивайтесь, я начинаю. Здесь у нас Porsche Cayenne GTS, рестайлинговый второго поколения, для знатоков 958 рестайлинг. Здесь у нас самый мощный двигатель, который вы себе можете купить на 440 лошадиных сил. И тут же камни, здрасте! Вы сейчас меня ими закидаете, потому что вы такие, есть же Turbo S! Я вам скажу, пойдите найдите. Ну реально. Я открыл на Авто.ру, посмотрел по всей России, ни одной машины на момент выпуска видео. Но вы такие, есть же турбак. Конечно, их 7 штук на всю Россию. Вы пойдите найдите, что там цилиндры вот так не болтались в двигателе. О. Я думаю, это маловероятно. А вот GTS, хотя и тоже редкая машина, но найти ее уже реально. Поэтому я вам говорю, что этот двигатель самый матерый, который вы, скорее всего, себе сможете найти в нормальном состоянии, купить и кайфовать. Но ведь двигатель — это не единственная проблема, с которой вы можете столкнуться, покупая вот такой бензиновый Cayenne. Есть еще и раздатка, которая тоже умирает, притом не на каких-то космических пробегах 100, 150, 200 тысяч километров, а от полтинника. И тут вы такие, блин, что за фигня? Да, раздатка тоже может умереть. При этом раздатки, например, на дизеле нифига не умрут, потому что там стоит Торсен. Супер-мега надежный, вообще беспроблемный, и все с ним замечательно. Здесь же у нас идет умная раздаточка, которая помогает нам круто ездить, получать крутые ощущения, но при этом у нее растягивается цепь. И вы такие, хлоп, сразу попадаете на ремонт. Да, не сильно большие деньги, но тем не менее неприятно. Можно продиагностировать. Вы выезжаете на дорогу, начинаете давить тапочку, и у вас где-то там на 40-50 км в час такой рывок происходит. Если в этот момент не происходило переключение передачи, это именно та самая раздатка, которая у вас подыхает. Поехали покупать к дилеру, хрен вы что проверите, потому что они нифига не дают на тест-драйв машины, и проверить это прям реально большая проблема. Также не самые надежные редуктора ставятся. В общем, целый флакон счастья и несчастья вас ожидает с этим автомобилем. Если все-таки вернуться к вопросу о движках, как же его проверить, как узнать, что ваш двигатель еще не до конца мертвый? В первую очередь можно просто на слух оценить. Иногда, когда у вас задиры в движке, его пора уже ремонтировать, уже сразу слышно, можно там ничего эндоскопом не проверять. Ну или большинство из вас просит сделать эндоскопию. Честно скажу, мы достаточно часто диагностируем Porsche, и могу вам сказать смело, вы, когда засунете эндоскоп в цилиндры, а на машине будет уже пробег более 40 тысяч километров, у вас уже 100% там будут задиры. Просто насколько они глубокие, это второй вопрос, но они там все равно, безусловно, будут. Поэтому какой в этом смысл, я не очень понимаю. Нужно позаботиться о другом. Нужно позаботиться о том, чтобы вы дальше ездили без проблем. Самое крутое решение, которое может быть у вашего автомобиля Porsche, это, конечно же, продленная гарантия. Смотрите, здесь, конечно же, есть куча нюансов, о которых я уже и до этого тоже рассказывал. У вас должны быть дворники там Porsche, должны быть колодки Porsche, резина Porsche, все должно быть Porsche, только оригинальное и так далее. И, опять же, если вы ставите резину, то там должно быть специальное обозначение от Porsche, называется это амалонгация. Таким образом, у вас должна вся машина соответствовать всем требованиям и критериям Porsche. Кроме всего прочего, когда вы купили машину, первые полгода вы поставить на продленку не можете. Мы же, зная все эти нюансы, все эти особенности, ставим машину на гарантию, когда вы ее покупаете, сразу все меняем, и вы ездите на хорошем, исправном автомобиле еще долгое время. Ну, вот эта машина идет в качестве примера. Эту машину мы приобрели. Здесь уже сразу нужно было заменить раздатку, необходимо было заменить редуктор, так как он тоже не является надежным местом. Зная о всех нюансах, мы купили эту машину с хорошим дисконтом и после этого отвезли на гарантийное обслуживание. Заменили редуктор,
раздатку, и сейчас ждем новый двигатель. И в этом перерыве, потому что он у нас идет из Германии, из Европы, вот, мы, в общем-то, можем снимать спокойно это видео и рассказывать вам о всех нюансах. То есть, смотрите, мы купили Porsche Cayenne и сразу заменили ему все необходимые узлы и агрегаты, таким образом, чтобы владелец вообще больше не беспокоился о надежности своего автомобиля, ну, по крайней мере, там, 50 или, может быть, даже там до 100 тысяч километров, если сильно повезет. Но, по крайней мере, полтинник точно можно гарантировать, и это будет гарантия от Porsche. Мы все меняем у официального дилера Porsche за деньги Porsche, раз они делают такие машины, и вы можете наслаждаться этой гарантией еще, в общем-то, год или два, ну, сколько это будет продленная гарантия, настолько, насколько будет куплена эта продленная гарантия, наслаждаться и вообще не париться по поводу каких-то там внеплановых ремонтов, например. Просто кайфуете от машины. Многие из вас скажут, что зачем покупать GTS, когда есть просто S. По факту ведь вы можете купить себе тот же самый движок, только на 20 лошадей слабее. Но сейчас я объясню, почему нужно купить именно GTS. Ну что, друзья, вы готовы узнать, как быстро едет Porsche Cayenne GTS? У нас он должен ехать по паспорту 5,2 секунды. У нас есть пакет Sport Chrono, значит, есть лаунж, значит, она пинается как не в себя, но едет как не в себя тоже. Прям по жопе я почувствовал 2 таких знатных пинка. И это в Porsche означает, что все хорошо. 5,5 до 100, боже, нифига оно так не ощущается, честно говоря. А по цифрам едет. А Race Logic что говорит? 5,6 до 100. Ничего себе расклад. Вы знаете, что я думаю? Я думаю, надо повторить. Что-то как-то непонятно было. Но он, конечно, пинул по жопе мне знатно, но все равно надо повторить пиночки. Так, второй старт с лаунча. Должна ехать 5,2. Что-то не лунчануло, но пиннулась. Первый раз был пиночек прям вообще знатный. Есть. Сколько у нас тут? 5,6. На спидлоге и 5,6 на Race Logic. Но на самом деле 5,5 это очень крутой результат с учетом того, что она должна ехать 5,2. Ну вы вдумайтесь, вообще же круто. А звучит-то как, а? Сладко прям, сладко. Автоматическая трансмиссия здесь устанавливается компанией Aisin. И она очень мощная, то есть выдерживает до 850 ньютонов в момент, если я не ошибаюсь. И ходит свои 200 тысяч километров, вообще ни о чем не думает. То есть в этой машине можно поменять все. Раздатки, редуктор, двигатель, что угодно. Коробка держит, японская. Так вот, с этим все надежно. А какие все-таки проблемы, да, вам же это интересно. Давайте поговорим о страховке. Каска на этот автомобиль будет стоить, начиная там от 150 тысяч рублей примерно, и поехали вверх. Там без ограничений 1300, может быть, стоит. Легко вообще. И тут вы, конечно, задумаетесь, да нафига, дорого, я и так поезжу, все хорошо. Но вот посмотрите на эти замечательные Full LED фары. Это именно те фары, которые я рекомендую покупать, потому что они делают вид этого автомобиля гораздо свежее, новее, круче. И именно эти фары стоят 250 тысяч. И это притом не новые, если покупать. Если вы на Авито их будете искать, примерно такая будет цена. А уезжают эти фары очень просто. Особенно если ваша машина, так скажем, старше середины 2016 года. С середины 2016 года поменялась и мультимедиа в салоне, и вот эти фары, они стали чуть более хорошо закреплены. Все, вопросов с ними, меньше, да? Но если вы машину купили все-таки постарше, то велика вероятность, что их упрут. Ну, вы считаете, да? 150 тысяч. Каска 250. Фары, мне кажется, калькулятор не нужен, чтобы понять, что каска вам все-таки нужна. Ну, если вы обратите внимание вот на вот эти вот вокруг фар, даже не знаю, как это назвать, молдинги, не молдинги, я не знаю, как это называется. Я бы хотел, конечно, убрать, но предыдущий владелец их поставил, а нынешний владелец трогать не хочет. Нравятся они вам или нет, пишите в комментариях. GTS очень красивое сочетание цветов и разного рода компоновок. Но вот диски обычно всегда бывают именно 21-е минимум и черные. Вот эта часть молдинги, они все черного цвета, Shadowline, опять же, это GTS бывает. Иногда здесь делают черные зеркала, и мне кажется, это очень красивое сочетание, особенно вот с надписью, и ручки. Тоже можно было сделать черного цвета. И я бы их сделал черного, только потому, что здесь вот эта убогая кнопка. Ну что это такое?
Все немцы уже давным-давно сделали. Сюда руку закинул, открылась. Вот здесь почесал, закрылась. Ну вот это что такое? Но мне кажется, это просто, ну как-то убого выглядит. Вот Porsche, они вот любят как-то немножко испохабить. Иногда они делают просто фантастически красивые вещи. Но на некоторые детали просто не обращают внимания. Например, вот омыватели лобового стекла. Точнее, вот эти вот распылители, да. То есть на всех немцах уже давно вот эти вот красивые распыления на все лобовое. Здесь же идут такие 3 струи. Volvo, BMW 7, Mercedes-Benz GLS со своим Magic дворник, они там прям распыляют прямо из самого дворника. Все красиво. Здесь же 3 струи. Что это такое? Это Porsche. Вот так они делают, немного своеобразно. Если мы переходим к задней части авто, то здесь, конечно же, сразу бросаются в глаза вот эти трубы. Они очень красивые, опять же, черные. Черный акцент, надпись Porsche. Опять же, красиво. Но владелец по-своему все-таки сделал он и молдинги сделал над стеклами, сделал вот эту часть, поставил вот эту часть, реснички вот эти сделал, вот эту часть. Честно скажу, очень на любителя, я вообще все убрал. Ну, хозяин-барин хочет оставить, значит оставим. Без проблем. Багажник. Понятно, что он с электроприводом, и он достаточно большого размера, и он красивый. Обратите внимание, карпет выполнен в коричневом цвете. Это, опять же, добавляет некой люксовости. Он не черный какой-то, не бежевый, он именно коричневый. То есть и ни туда, красивое сочетание в целом с салоном. Особенно вот здесь мы видим бежевые подголовники. Выглядит красиво. Так вот, вообще огонь. Открываем, смотрим, что у нас тут. А здесь у нас, конечно же, докаточка. Porsche всегда кладут докатку, потому что реально 21-е там диски или 22-е сюда, ну, просто не поместится, нереально. Домкрат есть, и обязательно насос, чтобы эту докаточку накачать. В общем, все вполне себе стандартно и красиво. Здесь есть еще фаркоп. Но, честно, я его показать не могу. Здесь нажимается кнопка. Фаркоп сам выезжает, и вы можете передвигаться уже с прицепом. Но когда я начинаю открывать фаркоп, вот эта штука начинает отрываться. Поэтому я этого делать совершенно ни при каких обстоятельствах не буду. Ребят, мне понравилось здесь на заднем ряду, потому что здесь, смотрите, места много. Подлокотник есть, его, правда, вытаскивать не так удобно, но он здесь есть. 2 подстаканника есть. Мониторы в подголовниках тоже есть. И при этом можно слушать через наушники. Наушники у нас идут Porsche, указано. Можно вот таким образом их включить. Надеваем. Выбираем, например, телевизор, AUX, USB. Вот тут у нас AUX, USB подключаюсь еще. Можно диск включить и наслаждаться мультимедией, не мешая водителю и переднему пассажиру. Например, детям должно быть прикольно. Хотя, скорее всего, они возьмут AirPods и iPad и будут кайфовать сзади с гораздо большим удовольствием, нежели чем вот с этим барахлишком от Porsche. Но чего они точно не смогут, точно не забудут и точно почувствуют кайф, это вот подогрев сидений и отдельная климатическая установка. При этом дует и в ноги, и из этого сопла, и вот здесь вот боковое сопло также есть. Плюс алькантара сверху. Она такая вот приятная, красивая. Да, кстати, почему на моей головой много места? Здесь вот идет такой скос, а именно над головой снова крыша возвышается таким образом, вот именно пространство именно за счет этого много для головы. Кайфово. Кайфово сидеть сзади в Porsche. Когда ставишь машину в спокойный режим, выключаешь Sport Plus, все равно слышны эти бархатистые басовые нотки. Никуда они, к сожалению, полностью не уходят. Ну, оно и понятно, это не какой-то синтезированный выхлоп. Действительно, полностью от него избавиться невозможно. То есть вы все равно всегда на спортивном автомобиле. Подвеска здесь пневматическая, пассом. И она имеет регулировку амортизаторов по жесткости. Но при этом она не становится прям супер какой-то мягкой. На 21-х катках машину сделать супер мягкой достаточно сложно. А еще, чтобы она стояла в поворотах. Оп, оп. Ну, я думаю, вы все видите. Это не самый мягкий автомобиль, который мог бы быть у нас на тесте. Когда мы ставим Sport Plus, вся машина, конечно, в корне меняется и показывает себя значительно лучше. Тормоза всегда отменные, даже при том, что мы дубасим 5,5 секунд до сотки. И меня чуть не убило. Свет меня чуть не убил. Но такие ускорения, видимо, для нашего света были излишни. Когда ты покупаешь GTS, ты сразу получаешь активный выхлоп.
ты сразу получаешь Sport Plus, и плюсом ко всему ты получаешь активную подвеску PTV+, которая увинчивает тебя в повороты, когда тебе это необходимо. То есть внутреннее заднее колесо подтормаживает, а внешнее колесо добавляет момента. Таким образом вы ввинчиваетесь в поворот. Плюс здесь стоит система подавления кренов, при этом штатно. И это все вы получаете как раз-таки в GTS. Плюсом ко всему, как вишенка на торте, будет красивый дизайн с черными элементами. И, конечно же, вы получаете минимум 21 диски. Ну а если вам все это надоело, вы можете выключить Sport Plus, но при этом в GTS вы все равно получите особенные элементы отделки. Вы только посмотрите, здесь коричневая алькантара, очень красивая. При этом эта коричневая алькантара красиво сочетается с верхней частью торпеда. Она тоже коричневого цвета, в цвет алькантары. Очень красиво. Ну, то есть, вот у меня тоже, например, темный потолок, и в целом машина выглядит неплохо. Но я вот не очень себе представляю, как мне сделать коричневую алькантару в своем салоне. Она там просто не будет выглядеть. А вот в этом Каене она выглядит очень гармонично. Например, вот эта приборка, она тоже коричневая. То есть, и это все между собой очень сильно гармонирует. Очень красиво получается. Плюс бежевый цвет с этим коричневым очень красиво сочетается. Ну вот именно настолько тонкое красивое сочетание, наверное, есть только в Каене. Ну, в целом BMW тоже встречаются, но не знаю, вот насколько часто можно встретить такие вот исполнения фантастические. И, конечно, это, очень нравится мне. Еще хочу заметить такой акцент. Здесь, видимо, когда набирали в конфигураторе, выбрали именно коричневую приборку. Хотя могли выбрать, например, красную. Красные ремни безопасности, красные часы. Почему не выбрали? Ну, скорее всего, не было выбора именно ремней и часов в коричневом цвете, потому что, в принципе, бежевый цвет очень похож на коричневый, а часов, наверное, просто нет. Поэтому, наверное, выбор именно такой. Этот мускулистый выхлоп, конечно же, заставляет содрогаться сердце внутри немножко быстрее. Конечно, когда мы сравниваем эту машину с каким-нибудь дизельным BMW, немножко становится странно, но потому что звука в дизельном BMW нет. Можно поставить какой-нибудь симпоузер, чтобы он издавал этот звук, как будто бы. Но здесь он настоящий, никакой синтетики. Вы просто давите газ и получаете настоящий звук двигателя. За это можно полюбить Каен. Этот выхлоп сильно не надоедает. Но даже если он успел все-таки вам надоесть, вы просто можете его немножечко приглушить. И в таком формате он играет значительно тише. Здесь у нас идет двойное остекление. И очень хорошо шумоизолирует салон. Но вот это вот двойное остекление выполнено немного странно. Потому что вот здесь есть небольшое углубление между стеклами. И в это углубление вот таким образом попадает грязь. Выглядит, мягко говоря, не очень. Обязательно в детейлинге обращать нужно на эти моменты внимание и убирать эту грязь, потому что некрасиво. Также здесь очень необычное лобовое стекло. Обогрев лобового стекла в Porsche сделан иным образом, нежели чем во всех автомобилях. То есть мы обычно видим как? Такие нити внутри лобового стекла, как такие тоненькие лесочки прозрачные. А здесь же у нас идет такой слой, как пленка, и именно эта пленка разогревает поверхность лобового стекла. Но хочу сразу сказать, она значительно лучше, она прозрачная, в части обзорности она значительно лучше, но в части самого обогрева не так эффективно, нежели чем с нитями. Нити, конечно, прогревают лобовое стекло гораздо более эффективно. Обзорность, кстати говоря, здесь очень хорошая. Вот я сейчас выезжал и спокойно смог посмотреть в заднее правое окно и убедиться, что в меня сейчас никто не врежется. И это, мне кажется, важно, когда вы ездите на большом автомобиле. Мне кажется, хотя на любом автомобиле это важно. Здесь есть контроль мертвой зоны, установлен прямо в зеркалах. И если вы вдруг пытаетесь перестроиться, и кто-то в мертвой зоне есть, у вас появится мигающий индикатор. И постоянно тускло горит, если там просто кто-то едет, если вы не включили поворотник. У нас здесь есть пакет Sport Chrono, и таким образом у нас появляются часы с секундомером, а также лаунж-контроль. Таким образом, наша машина едет на 0,2 секунды быстрее, нежели чем она бы ехала без этой функции. Кстати говоря, несмотря на то, что это GTS, машины без Sport Chrono в теории, конечно, возможно. А еще в теории возможно получить сиденье на 8 регулировок, и максимально можно расстроиться, потому что эти сиденья, просто ад какой-то. Мне они вообще не нравятся. Если вы хотите действительно хорошие сиденья, нужно купить минимум 14 регулировок, как здесь, или, может быть, вам безумно, нещадно просто повезет, и вы купите на 18 регулировках. Хотя
Хотел бы сейчас выразить еще отдельно свое личное мнение вот по поводу ощущений от автомобиля. Сравню с X5. Многие считают, что X5 менее спортивный автомобиль, нежели чем Cayenne. Ну и цифры показывают, да, действительно, мы сейчас едем на GTS и получили уже 5,5 секунд. Чтобы получить похожие цифры, нам нужно купить какой-нибудь X5M50D. От этих машин крайне мало. Поэтому мы действительно можем признать, наверное, тот факт, что эта машина вот по всем своим таким вот, первичным признакам более спортивная. При том, что здесь настоящий, а не искусственный выхлоп. Вы просто включаете активный выхлоп, и он звучит гораздо более, так скажем, брутально, нежели чем дизель от BMW. Конечно, у BMW есть еще и бензинка, это все понятно. Но когда мы говорим о рулежке, несмотря на 21-е катки, мне почему-то вот по ощущениям кажется, что BMW вписывается чуть лучше в поворотах. Хотя, если сравнивать, например, дизельный Cayenne и вот бензиновый Cayenne, разница все-таки очевидна. Бензиновый Cayenne гораздо более интересно рулится. У него гораздо более агрессивные выстрелы, такие более агрессивные. Машина сама гораздо более агрессивная. Но вы посмотрите просто на цифры. 5,5 секунд. Это реальные факты. Очень круто. И это действительно заслуживает уважения. Но все-таки почему-то вот на парковке я рулю на этой машине, и колеса заворачивают гораздо сильнее, чем на X5. Но при этом, когда я еду на дороге, и мне нужно ввинтиться в поворот, почему-то у меня это не получается сделать, так же, как на X5. Поэтому все-таки я считаю, рулежка, вот не кидайте меня камнями, я вот выражаю свое личное мнение. Вот как сейчас сам думаю, так и говорю. Я уже много раз сравнивал именно Cayenne и X5, и, как видите, уже и бензин, и дизель, и дизель-S, в общем, что только не сравнил. И я все равно уверен, что X5 рулится лучше, чем Cayenne. Даже на больших катках, если Cayenne стоит. При этом у X5 и еще и сама подвеска, несмотря на то, что он может быть без пневмы, только задняя, да, пневма, все равно X5 будет мягче. Я не знаю, за счет чего это происходит. Если мы опять же говорим, что X5 будет не на Run-Flat, а на обычной резине, как обычно мы все это делаем, когда поездили, немножко резину меняем, и уже она более комфортная. И в эти моменты X5 мягче, чем Cayenne. Вот с точки зрения именно обывательской, X5, наверное, будет чуть более комфортный и рулящийся автомобиль. Но при этом, если вы хотите динамики, агрессии какой-то, только Cayenne. Вообще от X5 таких пинков ждать точно не стоит. Это может напинать прям «мама, не горюй». И еще такой интересный момент. Именно ощущается этот автомобиль гораздо более спортивно. Вот именно ощущения, именно вот пинки, наверное, эти какие-то дают, еще что-то. Не знаю, как это объяснить. Но вот как-то так. Интересный момент. Именно где-то там лучше, где-то здесь лучше. В общем, по-разному. Давайте поговорим о конкурентах. Но для того, чтобы о них поговорить, нам нужно разобраться с ценой за этот автомобиль. Если вас интересует цена конкретно за этот автомобиль, заходите в наш Instagram. Там мы публикуем подобранные варианты, их цену, комплектацию, и там все машины хорошие. Будете понимать, сколько стоит хорошая машина. Если же говорить о в целом вот таком вот GTS, то цена его примерно 4 миллиона рублей. Если же мы хотим посмотреть, подумать, что же можно купить, можно обратить внимание, например, на BMW X5. Он будет такой же примерно по размерам, он будет такой же примерно по комфорту, ну, примерно, да, и он будет примерно такой же по динамике. То есть мы можем найти себе похожие автомобили по динамике. За некоторым исключением можно купить еще и чуть более надежную, наверное, все-таки машину, если мы выбираем X5. Потому что там будет дизель. Если вы хотите рык вот этого бензинового мотора, там его, конечно, получить можно, но бензиновые моторы там, ну, мягко говоря, не очень. Поэтому я рекомендую смотреть именно дизель. Либо 40D покупаете 5,8 до сотки, либо 50D, и там 5,2, 5,3 до сотки. Ну, 5,4 реально в жизни прям можно получить. Поэтому вот, ну, такие вот цифры. Либо же мы можем посмотреть, конечно же, в сторону GLE Мерседеса. Там, конечно, таких цифр получить, ну, не получится. Либо мы, опять же, какую-то там бензиновую, может быть, версию берем и стараемся выжать из нее хоть какие-то соки. Конечно, это уже машина не такая же спортивная, она просто по размерам похожа, по комфорту похожа, по опциям может быть похожа, но она самая дальняя, так скажем, из конкурентов вот у этих двух автомобилей. В общем, я считаю, есть из чего выбрать. Ну, а если вам нравится похожего рода контент, обязательно подписывайтесь, отправляйте своим друзьям. Им тоже будет интересно узнать про Cayenne GTS. Им будет интересно посмотреть, может быть, другие видео, особенно если они выбирают автомобиль прямо сейчас. Ставим лайк, пишем комментарии.
нравится вам эта тачка или нет, убрали бы вы лишнее с нее или нет. В общем, все ваши мысли welcome. Я с вами не прощаюсь, увидимся в остальных видео. Лайк, подписка, коммент. Погнали!